Все, почистил им тыквы. Тыква вообще продукт классный. Сока выгнали. Семечки пожарить можно, а остатки вон, гусям. Клюют ее, даже большие кусочки с удовольствием. Вот у них такое утро. И воды полно, еды полно, солнышко. Вот он выбирает кусочки тыквы. Безотходное производство. А гуси любят вон он, возле тазика с водой. Клюв в землю ищет там. Камешки червячков белые. Норы копают. Под корнями любят лазить. Деревьев. И вот они эту воду за 2 минуты превратили в черную. Он в землю залазит. Роет вот что-то там он, клюв двое. Что они там ищут? Ну, нравится им это дело. Он полностью клюв туда. Ну, таким образом, может, и чистят клювы, и гимнастика у них такая, что ли. Он вдвоем туда в нору. Там грязь просто-таки. Тут же в тазик. Где ж тут вода чистая будет? Вот такие у них тут. Вот черноклюв занырнул в тазик. Вот такая у них гигиена получается своеобразная. Вот он, морда вся черная в грязи, потом засунет, помоет ее. Но не обижай черноклюва. Вот на выгуле им хорошо. Они не в клетке, они ходят тут. Там клюв клеванет чего-нибудь. Тут вот пойдет тыквы с кабачком поест, там каши, там воды. И поэтому такие они крепенькие. Ни в чем нужды не знают. Вот пошел он тыкву поклевал. Захотел кашу поклевал. Воды валом. Захотел в грязь засунулся. Так целый день толкутся на природе. Да, красота. Кто что? Кто кашу, кто воду, кто тыкву, кто грязь. Да, черноклюв. Ага, проголодались. На кашу пошли. Вот так по кругу целый день. То он бревно погрызть. Вот так вот живут они. Всем добра. Всем удачи, всем мира. Всем моим друзьям. Хороших выходных. Этот все не может от грязи отойти. Залез клювом туда. Что же он там такое? Ну, нравится и пусть.